أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Я говорил, что неверные из-за бури и урагана покинули свое место. О том, что произошло после этого, в истории написано следующее. Когда Всевышний Аллах изгнал войско неверных, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «В будущем мы выступим против курайшитов, и они больше не посмеют нападать на нас». Так и случилось. Курайшиты не осмелились нападать на мусульман, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, завоевал Мекку. На следующее утро на противоположной стороне рва не осталось ни одного противника из неверных, все они убежали. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел мусульманам разойтись по своим домам, и все сподвижники с большой радостью вернулись в свои дома. Повествуется, что блокада неверных у рва продолжалась 15 дней. Согласно другой версии, 20 дней. Согласно еще одной версии, около месяца. В битве Урва, битве Хандак, 9 сподвижников обрели мученическую смерть. Хазрат Саад бин Муаз был ранен в этой битве и умер спустя несколько дней после этого. Вот имена этих сподвижников: Анас бин Аус, Абдулла бин Сахаль, Туфейль бин Науман, Салиба ибн Ан-Ама ибн Аби, Кааб ибн Зайд, Кайс бин Зайд ибн Амир, Абдулла ибн Аби Халид, Абу Сунан ибн Сафи, ибн Сахар и еще 2 сподвижников, о которых я уже рассказал. Они были отправлены для того, чтобы разведать, в каком положении находится войско Абу Суфьяна, и были убиты там. Их звали Сулайд и Суфьян бин Ауф Аслами. Таким образом, в этой битве мученическую смерть обрели 11 сподвижников. Со стороны неверных было убито 3 человека. Это Амар бин Абдевуд, Науфаль ибн Абдулла ибн Мугира, Усман ибн Мамба, который был ранен стрелой, когда мусульмане стали стрелять из луков в ответ на нападение неверных. Он не смог выжить, получив ранение, и умер после возвращения в Мекку. Хазрат Мирза Башир Ахмад, рассказывая о чудесном исходе этой битвы, написал: «Таким образом, после 20-дневной или чуть более или менее осады, войско неверных покинуло Медину, не добившись успеха и победы, а племя Бану Курайза, которое также пришло им на помощь, отступило в свою крепость». В этой войне мусульмане понесли небольшие потери. Только 5 или 6 человек стали мучениками. Саад ибн Муаз, который был главным вождем племени Аус, получил такое тяжелое ранение, от которого не смог справиться и умер. Это была большая потеря для мусульман, которая не могла быть компенсирована.
В этой битве из войска неверных было убито только 3 человека, но курайшиты получили такой сильный удар, что впоследствии они никогда больше не могли набраться храбрости, чтобы собрать большую группу и снова отправиться в поход или напасть на Медину. Пророчество посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, исполнилось в точности. После того, как армия неверных двинулась в путь, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел своим сподвижникам возвращаться, и мусульмане покинули поле битвы, чтобы войти в Медину. Битва Урва или битва Ахзаб, которая закончилась неожиданно и внезапно, была очень опасной. До этого мусульмане никогда не сталкивались с угрозой такого масштаба, и при жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, они никогда не подвергались таким испытаниям. Это было сильное потрясение, которое сотрясло здание ислама до самого основания. Его ужасные сцены застилали глаза мусульманам, и их сердца подступали к горлу, а более слабые начинали думать, что это конец. Это ужасное потрясение сотрясало их около месяца, и тысячи кровожадных зверей осаждали их дома, делая их жизнь невыносимой. Это горькое несчастье усугубилось предательством Бану Курайза, и в центре всего этого заговора были те неблагодарные иудеи, которым посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, милостиво позволил покинуть Медину в мире и безопасности. Именно из-за подстрекательства этих самых иудейских вождей все известные племена Аравийской пустыни были опьянены своей враждебностью к исламу и собрались в Медине, чтобы уничтожить мусульман. Совершенно очевидно, что в данном случае, если бы эти дикие звери получили возможность проникнуть в город, ни один мусульманин не выжил бы, и честь ни одной целомудренной мусульманской женщины не была бы защищена от грязных посягательств этих людей. И только благодаря милости Аллаха Всевышнего и силе Его невидимой десницы этот рой саранчи был отброшен, не обретя успеха и победы, и мусульмане, преисполненные чувства благодарности, вернулись в свои дома с ощущением мира и удовлетворения. Однако угроза, исходящая от Бану Курайза, по-прежнему существовала, как и прежде. Эти люди в своих твердынях обеспечили себе мир и безопасность после того, как самым опасным образом продемонстрировали свое вероломство. И теперь они полагали, что никто не сможет причинить им никакого вреда, но в любом случае было необходимо положить конец их злодеяниям. Их присутствие в Медине было для мусульман ничем иным, как нахождением змеи в траве. Опыт Бану Надир научил их тому, что независимо от того, выпускали ли эту змею из дома или оставляли внутри, она всегда оставалась одинаково смертоносной. Одним словом, для предотвращения этой опасности мусульмане были вынуждены выступить против Бану Курайза. Этот поход был назван Газва Бану Курайза. Он состоялся в 5 году по хиджре в месяце Зуль-Каада, марте-апреле 627 года по григорианскому календарю. В Священном Коране об этом походе упоминается следующим образом. «И вывел он тех из людей книги, которые помогали им, неверным, из крепостей их,
И вселил Он в сердца их ужас. Часть из них вы перебили, а другую взяли в плен. И дал Он вам в наследие землю их, и дома их, и имущество их, и землю, на которую вы еще не ступали. И Аллах над всякой вещью властен. Краткие сведения о племени Бану Курайза. Племя Бану Курайза – это одно из иудейских племен. Они являлись потомками Курайзы и проживали в окрестностях Медины на расстоянии нескольких миль от нее. Они жили в хорошо укрепленной крепости и были названы по имени своего праотца. Курайза и Надир были двумя братьями. Они были потомками Хазрата Харуна. Дети одного из братьев были названы Бану Курайза, дети другого брата — Бану Надир. О причине этого похода я уже рассказывал в своих предыдущих проповедях. Я также рассказывал об этом в своем повествовании о битве Урва, битве Хандак. Я говорил, что племя Бану Курайза во время битвы Урва, вероломно выступив против мусульман, оказало помощь курайшитам и идолопоклонникам, тем самым нарушив все свои обязательства перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Повествуется, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернулся домой после битвы Урва, он и его сподвижники сложили свое оружие. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вошел в дом Хазрат Айши, да будет доволен ею Аллах, попросил ее принести воды и помыл свою голову. Согласно другой версии, он совершил полное омовение, умастил себя благовением и совершил там молитву Зухр. Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, повествует: «Когда мы находились у себя дома, некий человек поприветствовал нас и позвал посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и он поспешно вышел к нему. Я посмотрела в щель двери и увидела Хазрата Худжая бин Калби. Он был в тюрбане и вытирал пыль со своего лица. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стоял, опираясь на его верховое животное. Хазрат Худжай бин Калби спросил его: «О посланник Аллаха, разве вы уже сложили оружие? Клянусь Богом, мы еще не складывали своего оружия». В другом повествовании говорится о том, что Худжай бин Калби сказал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, следующее: «Ангелы не складывали своего оружия с тех пор, как мы столкнулись с врагами. Мы только что освободились от преследования врага. Преследуя противника, мы добрались до Хамра-уль-Асад. Всевышний Аллах одарил нас победой над ними. Теперь направляйтесь туда, о посланник Аллаха». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Куда?» Худжай ответил: «Туда, то есть в сторону Бану Курайза». Хазрат Айша сказала, что после этого она вернулась в свою комнату. Далее Хазрат Айша повествует: «Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернулся, я спросила его: «О посланник Аллаха, кто был этот человек, с которым вы разговаривали?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил меня: «Видела ли я этого человека?» «Да, видела», — ответила я. Потом он спросил: «На кого он был похож?» «На Дахья Кальби», — ответила я. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Этим человеком был Джабраил». Здесь уже были разъяснены слова о том, что ангелы еще не сложили своего оружия. Далее посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Это был Джабраил, который повелел мне отправляться в сторону Бану Курайза». После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал сподвижникам отправляться в сторону Бану Курайза. К этому он ответил, что молитву Аср они должны совершить там же. Одним словом, услышав об этом, сподвижники срочно стали выходить оттуда. Состояние повиновения и послушания сподвижников было таким, что когда наступило время молитвы Аср и было опасение, что время этой молитвы подходит к концу, некоторые сподвижники подумали, что время молитвы уже проходит и им следует помолиться, и они совершили молитву. Однако, согласно книге Фатхуль Бари, комментарий к Сахих Бухари, некоторые сподвижники сказали, что поскольку посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, дал им наставление совершить молитву Аср в местности племени Бану Курайза,
Поэтому по пришествии некоторого времени они совершат там эту молитву. Таким образом, согласно некоторым повествованиям, сподвижники прибыли туда, когда солнце уже зашло. В это же время они совершили там молитву Аср. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ничего не сказал по этому поводу ни одной из групп, то есть не тем, кто молился в пути из-за страха пропустить время молитвы, и не тем, кто молился в местности племени Бану Курайза после захода солнца. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вызвал к себе Хазрата Али, да будет доволен им Аллах, и вручил ему черный флаг мусульманского войска под названием Укаб. Подробности этого события описаны в Сахих Бухари и в некоторых других исторических книгах. Согласно этим подробностям, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прежде всего в качестве авангарда отправил туда Хазрата Али, да будет доволен им Аллах, с группой сподвижников, и затем сам отправился вслед за ними. Хазрат Мирза Башир Ахмад написал об этом следующее. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, освободился после битвы Урва и вернулся в город, он едва успел снять оружие и доспехи и искупаться, как ему посредством Божьего указания было сообщено, что пока не будет принято решение относительно предательства и мятежа племени Бану Курайза, ему не следует находиться в их объятиях. Затем посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сообщили, что он должен немедленно выступить в направлении Бану Курайза. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сделал общее объявление сподвижникам, указав, что все должны отправиться в сторону крепостей Бану Курайза и что там будет совершена молитва Аср. Кроме того, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, впереди исламского войска отправил Хазрата Али, да будет доволен им Аллах, с отрядом сподвижников. Ранее об этом говорилось и в отношении Хазрата Айши, да будет доволен ею Аллах. Однако это было лишь кашф, видением, как об этом написал Хазрат Мирза Башир Ахмад. Возможно, что и Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, увидела это видение, как это обычно случается. Относительно похода на племя Бану Курайза было написано следующее. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил Хазрата Ибн Умми Мактума своим наместником в Медине и уже в среду отправился в направлении племени Бану Курайза. До наступления месяца Зуль-Каада оставалось 7 дней. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, облачился в доспехи и надел шлем. Он взял в руки копье и, повесив щит на свое плечо, отправился туда верхом на своем коне по прозвищу Нухайф. У мусульман было 36 лошадей. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился туда вместе со своими сподвижниками. Ибн Саад повествует, что с ним было 3000 человек. Как уже было сказано выше, Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, уже добрался туда вместе с группой мухаджиров и ансаров. Хазрат Абу Катада сообщил ему, что они уже добрались до места, и Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, установил знамя под крепостью племени Бану Курайза. Когда Бану Курайза увидели исламское знамя, они уже были убеждены в том, что сражение произойдет. После этого они закрылись в своей крепости и стали издеваться над посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его пречистыми супругами. Хазрат Абу Катада передает, что они хранили молчание и не отвечали на их оскорбления. Они говорили, что теперь спор между ними может решить только меч. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, к тому времени тоже добрался до этого места, разбил свой лагерь рядом с их крепостью возле колодца Анха. Этот колодец также называют Бехери Анна. Это был один из колодцев племени Бану Курайза. В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб в своей книге «Жизнеописание печати пророков» написал: когда Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, прибыл туда, Бану Курайза, в том числе Худжай бин Ахтаб, главный вождь племени Бану Назир, который был основным зачинщиком этого мятежа и присоединился к ним согласно своему обещанию, вместо того, чтобы выразить свое раскаяние и просить прощения и милосердия за свое предательство и мятеж, открыто оскорбляли посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Более того, самым бесстыдным и злым образом они использовали очень грязные слова в адрес Азвачи Муттахарат, пречистых жен посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха.
Вскоре после того, как Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, и его отряд отправились в путь, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, облачившись в доспехи и вооружившись, также покинул Медину. В то время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ехал верхом на коне в сопровождении большой группы сподвижников. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приблизился к крепостям Бану Курайза, он обнаружил, что Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, ждет, чтобы принять его. Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, отступил на некоторое расстояние от крепости и обратился к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, со следующими словами. «О посланник Аллаха, я считаю, что вам нет необходимости идти дальше. Даст Бог, нас будет достаточно». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, понял его и сказал: «Бану Курайза использовали в отношении меня скверные слова?» «Да, о посланник Аллаха», — ответил Хазрат Али. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Неважно. Моисей подвергся еще большим мукам из-за этих людей». Поэтому посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, двинулся вперед и, достигнув колодца Бану Курайза, разбил лагерь. Согласно еще одному повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к Хазрату Али, да будет доволен им Аллах, сказал: «Ни о чем не беспокойся, они не осмелятся говорить плохо обо мне в моем присутствии». Таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, продолжил двигаться в их сторону с достоинством и спокойствием. Также в этой битве упоминается случай с пищей. Все сподвижники собрались у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ко времени молитвы Иша. Хазрат Саад бин Убада отправил в распоряжение посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, верблюда, нагруженного финиками. В тот день посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Да чего же хорошая еда финики?» Об осаде Бану Курайза мусульманами написано следующее. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, двинулся вперед во время сухура. Он выставил впереди отряд стрелков из лука. Они взяли в осаду крепость иудеев, выпуская в них стрелы и камни. Иудеи из своей крепости тоже выпускали в них стрелы до самого вечера. Затем мусульмане разбили свой лагерь вокруг крепости и продолжали время от времени нападать на иудеев. По приказу посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, мусульмане продолжали выпускать в них стрелы до тех пор, когда иудеи поняли, что в конце концов они будут уничтожены, и по этой причине они перестали выпускать стрелы в мусульман. После этого они объявили, чтобы их оставили в покое, и что они хотят переговоров. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, согласился с ними. Они отправили к нему в качестве своего посла Набаша бин Кайса, который попросил посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, позволить им уйти оттуда, как ушло племя Бану Назир. Обратившись к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он сказал: «Заберите наше оружие и наше имущество в обмен на нашу кровь. Мы покинем наш город вместе с нашими женщинами и детьми». Хузур поясняет, таким образом было предложение со стороны иудеев. Далее он продолжил: «Для нас будет достаточно вещей, которые может увезти один верблюд». Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отклонил это предложение. После этого Набаш сказал: «Нам не нужны вещи, которые способен увести на себе даже один верблюд». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отклонил и это предложение, сказав, что они должны спуститься вниз согласно его условиям. Однако он отказался сдаться согласно условиям посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и вернулся к своему народу. После этого лидеры Бану Курайза стали советоваться между собой. Когда Набаш пришел к своему народу и сообщил им обо всех обстоятельствах, осада затянулась. Лидер Бану Курайза обратился к людям своего народа и сказал: «Клянусь Аллахом, вы столкнулись с испытанием, которое вы видите своими собственными глазами. Я представлю вам 3 варианта, одному из которых вы отдадите предпочтение». Они спросили: «Каковы они?» Кааб бин Асад сказал: «Мы должны повиноваться Мухаммаду и верить в его истину, ибо, клянусь Аллахом, вы прекрасно знаете, что он был послан как пророк. Это тот самый человек, которого вы видите в ваших писаниях. И из-за того, что мы примем его, наша жизнь, наше богатство и наши женщины будут защищены Богом. Вы знаете, что Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, ниспослан в качестве пророка, и единственное, что помешало нам присоединиться к нему, это то, что он из арабов, а не из Бани Исраиль. Таким образом, кем бы он ни был, Аллах сам сделал его пророком.
Хузур поясняет, то есть кем бы он ни был, Бог сделал его таковым, и это совершенно ясно. Далее он сказал, «Я даже не хотел нарушать договор, но эта трудность и испытания произошли из-за Худжая ибн Ахтаба, который сидел рядом». И Кааб сказал, «Помните, что сказал вам Ибн Джувас, древний иудейский ученый, когда он пришел к вам? Он сказал, что покинул землю вина, уксуса и фиников, то есть Иерусалим, и пришел в землю воды, фиников и ячменя». Люди спрашивали его, почему случилось так? Кааб бин Асад ответил, «Старейшина сказал, на этой земле появится пророк, и если я буду жив в то время, я последую за ним и буду помогать ему. И если он придет после меня, то остерегайтесь, чтобы никто не ввел вас в заблуждение относительно него». То есть они не должны отвергать его, а должны принять его, следовать за ним, помогать ему и стать его друзьями. Я уверовал в оба Писания, в то, что было до, и в то, что было после. Хузур поясняет, то есть он также уверовал в книгу, ниспосланную посланнику Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, и попросил их передать ему его приветствие и сказать ему, что он засвидетельствовал его истинность. Затем Кааб сказал, «Давайте последуем за ним, Мухаммадом, да благословит его Аллах и приветствует, и засвидетельствуем его истинность». Услышав это, люди Бану Курайза сказали, «Мы никогда не откажемся от закона Торы, книги Моисея, и мы никогда не поменяем его ни на какое другое писание». Кааб сказал, «Если вы не принимаете того, о чем я говорю, то второй вариант – мы должны убить наших детей и жен, и затем, вооружившись мечами, мы должны напасть на Мухаммада и его сподвижников. Нас ничто не будет удерживать, пока мы не победим Мухаммада. Если нас убьют, то погибнем только мы, поскольку у нас не будет потомства, о котором нужно беспокоиться. Если мы победим, то, клянусь своей жизнью, у нас будут другие потомки и жены». Люди спросили, «Разве мы должны убивать невинных? Какая радость будет в жизни без них?» Кааб сказал, «Если вы не принимаете и это, то сегодня суббота, шаббат, и вполне вероятно, что Мухаммад и его сподвижники ничего не ждут от нас сегодня вечером. Так что нападите на них, может быть, мы сможем обмануть Мухаммада и его сподвижников». Люди сказали, «Как мы можем испортить нашу субботу, сделав то, чего никто до нас не делал, кроме одного человека, которого вы знаете, и от вас не ускользнуло то, как он был унижен?» Таким образом, все три предложения Кааба были отвергнуты. После Кааба другой иудей по имени Амр бин Сауда сказал, «О иудеи! Вы заключили договор с Мухаммадом, мир ему и благословение Аллаха, и вы нарушили обещание, которое было между вами и ими. И если вы отказываетесь принять их религию, то оставайтесь стойкими в иудаизме». Хузур поясняет, то есть если они хотят отказаться, то, по крайней мере, они должны быть тверды в учении иудаизма и платить мусульманам джизью, налог за предоставление безопасности. Далее он сказал, «Клянусь Аллахом, я не знаю, примут ли они это или нет». Они сказали, «Мы не будем платить дань арабам за спасение наших шей. Этому не бывать. Мы не склоним их. Нам лучше погибнуть». Выслушав их, Амр сказал, «Тогда я свободен от вас», и вышел из крепости той же ночью. Он прошел мимо стражи посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Мухаммад ибн Маслама был начальником этой стражи. Он спросил, «Кто там?» Он ответил, «Амр бин Сауда». Хазрат Мухаммад бин Маслама сказал, «Проходи», и добавил, «О Аллах, не лишай меня благого дела скрывать ошибки благородных», и приказал пропустить его. Он вышел и пришел в мечеть посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, встретив там утро. На следующий день утром он ушел оттуда. Неизвестно, куда он пошел. Когда об этом упомянули перед посланником Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, он сказал, «Это человек, которого Аллах спас из-за его верности». Точно так же, услышав эти слова Кааба, 3 других человека спустились из крепости той же ночью и, приняв ислам, спасли свои жизни, свои семьи и свое имущество. Упоминается случай с Хазратом Абу Лабабой. Об этом написано, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, усилил осаду крепости.
Когда осада стала для иудеев затруднительной, они отправили посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, послание в ночь на субботу, шаббат, с просьбой прислать за ним Хазрат Абу Лубабу бин Абдуль-Мунзира. Они хотели посоветоваться с ним по поводу их дел. Он был уважаемым выходцем из племени Аус, которое находилось в союзнических отношениях с племенем Бану Курайза. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, согласился и отправил его к ним. Увидев Хазрата Абу Лубабу, мужчины вышли ему навстречу, женщины и дети стали рыдать и плакать перед ним. По этой причине сердце Хазрата Абу Лубабы смягчилось к ним. Кааб бин Асад предпринял хитрый ход и сказал ему: «О Абу Лубаба, мы выбрали только тебя. Мы знаем, что Мухаммад действительно готов действовать согласно только собственному решению. Как ты думаешь, следует ли нам принять его решение?» Хазрат Абу Лубаба ответил утвердительно, но при этом провел ребром ладони по горлу. Хазрат Абу Лубаба повествует: «Клянусь Аллахом, мои ноги все еще находились на своем месте, но я чувствовал, что предаю посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Мне было стыдно, что я поступаю так. Я произнес слова «Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун». Воистину Аллаху мы принадлежим, и воистину к Нему мы возвращающиеся. Когда я спустился вниз, моя борода была мокрая от слез. Люди ждали моего возвращения. Я вошел в мечеть другим путем и не пошел сразу к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Я привязал себя к столбу в качестве наказания за это и сказал, что не уйду оттуда, пока не умру или пока Всевышний Аллах не примет моего покаяния за этот проступок. Я пообещал Всевышнему Аллаху, что больше никогда не ступлю на землю племени Бану Курайза и даже никогда больше не увижу их селение, где я предал Всевышнего Аллаха и его посланника, мир ему и благословение Аллаха. Когда весть обо мне дошла до посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он сказал: «Оставьте его в покое до решения Всевышнего Аллаха. Если бы он пришел ко мне, то я попросил бы за него прощения. Теперь, когда он ушел, не встретившись со мной, оставьте его в покое». Хазрат Абу Лубаба сказал, что ему было очень больно от этого. По его словам, он много дней и ночей провел без пищи и воды и продолжал утверждать, что останется в этом положении, пока не покинет этот мир и пока Всевышний Аллах не примет его покаяние. Он вспоминал свой сон, который увидел во время осады крепости Бану Курайза. Содержание его сна было следующим. По его словам, он будто оказался в вонючей и черной грязи и никак не мог выбраться из нее. По его словам, он чуть не умер от этого зловонного запаха. Затем он увидел речку и совершил в ней полное омовение, очистившись от грязи, и после этого он ощутил приятный аромат. Он спросил Хазрата Абу Бакра о толковании этого сна. Хазрат Абу Бакр сказал ему, что его постигнет такое состояние, которое причинит ему горе, но после этого он освободится от него. Одним словом, он вспомнил слова Хазрата Абу Бакра, будучи привязанным к столбу. Он надеялся, что Всевышний Аллах примет его покаяние. По его словам, пребывая в этом состоянии слабости, он не мог слышать даже звуков. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, часто наблюдал за ним. Ибн Хишам написал, что он был привязан к столбу в течение 6 ночей. В конце концов, Всевышний Аллах не спасал следующий аят о покаянии Хазрата Абу Лубабы. Есть и другие, которые признались в грехах своих. Они смешивали доброе дело и другое плохое. И, может быть, Аллах обратится к ним, принимая покаяние их. Воистину Аллах всепрощающий, милосердный. Этот аят был ниспослан посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во время сухура в доме Хазрат Умми Сальмы. По словам Хазрат Умми Сальмы, она видела, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, улыбался во время сухура. Она сказала: «О посланник Аллаха, пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы вы всегда улыбались». Затем она спросила его: «Почему вы улыбаетесь?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «У меня есть прекрасная весть для Абу Лубабы». Она снова спросила его:
«О посланник Аллаха, могу ли я сообщить ему об этом?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Почему бы и нет? Иди и сообщи ему эту прекрасную весть, если ты этого хочешь». Она встала у порога дверей своей комнаты и сказала: «О Абу Лубаба, возрадуйся, Всевышний Аллах принял твое покаяние». После этого люди стали подходить к нему, чтобы развязать его. Но он отказывал им и говорил: «Развязать меня может только посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Хузур поясняет: он сказал, что теперь его может развязать только посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. После этого, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел в мечеть для совершения молитвы фаджр, он сам своей благословенной рукой развязал его. Хазрат Абу Лубаба, обратившись к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О посланник Аллаха, мое покаяние состоит в том, что я должен покинуть дома своего народа, в которых я совершил грех, а также пожертвовать все свое имущество на пути Аллаха и Его посланника». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О Абу Лубаба, тебе достаточно пожертвовать 1/3 из своего имущества». Здесь должно стать ясным то, что вышеупомянутые события, связанные с Абу Лубабой, не упоминаются в Сихахи Ситта, в 6 достоверных книгах хадисов. Вполне возможно, что намек на убийство людей был результатом собственных размышлений Хазрата Абу Лубабы. Тем не менее, об этом упоминается в книгах по истории. Хазрат Мирза Башир Ахмад написал об этом следующее. Наконец, когда Бану Курайза устали от осады, они придумали план. Их идея состояла в том, чтобы пригласить в свои крепости мусульманина, который поддерживал с ними отношения и которого было легко расположить к себе из-за его простоты, чтобы они могли попытаться выяснить, каковы намерения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, относительно них. Поэтому они отправили своего эмиссара к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с просьбой отправить Абу Лубабу бин Мунзира Ансари в их крепость, чтобы они могли посоветоваться с ним. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разрешил, и Абу Лубаб отправился в их крепость. Вожди Бану Курайза планировали, что как только Абу Лубаба войдет в крепость с целью внушить ему боль от их страданий и лишений, все иудейские женщины и дети окружат его и начнут плакать и причитать. Таким образом, Абу Лубаба попал в эту ловушку, и как только он вошел в их крепость, он почувствовал жалость к их так называемому несчастью. Когда Бану Курайза спросили: «О Абу Лубаба, наше племя перед тобой. Должны ли мы выйти из наших крепостей, предоставив Мухаммаду право решить нашу судьбу?» Абу Лубаба невольно ответил утвердительно, но в то же время провел рукой по горлу, показывая, что они будут приговорены к смерти. Это было абсолютной ложью, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, даже не намекал о таком намерении. Однако, находясь под влиянием их демонстрации несчастья, мысли Абу Лубаба очень эмоционально стали течь в направлении боли и страдания, не исключая смерти. Это вызванное ложью сострадание Абу Лубабы, из-за которого он впоследствии раскаялся и, сожалея об этом, привязал себя к столбу в мечети, пока посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не простил его и не развязал его собственной благословенной рукой, стало причиной гибели Бану Курайза. Они упорно стояли на том, что не покинут своих крепостей и не отдадут себя на суд посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Одним словом, эта тема будет продолжена, иншаллах. Мусульманам Ахмади Пакистана необходимо молиться за себя. В настоящее время земля вокруг них сужается. Им следует изо всех сил стараться снискать довольство Всевышнего Аллаха, поскольку, как я уже сказал, ситуация там с каждым днем ухудшается. Пусть Всевышний Аллах одарит их своей милостью. Мусульмане Ахмади из Пакистана, которые в настоящее время находятся в других странах мира, также должны особенно много молиться за своих пакистанских братьев. Пусть Всевышний Аллах освободит их от трудностей. Также молитесь и за мусульман Ахмади Бангладеш. Они тоже должны молиться за себя. Пусть Всевышний Аллах убережет их от всякого вида зла. Там мусульмане Ахмади тоже испытывают большие трудности. Молитесь также за мусульман Ахмади Алжира. Пусть Всевышний Аллах убережет их от всякого вида зла. В Алжире они были заключены в тюрьму и оштрафованы. Пусть Всевышний Аллах укрепит их веру. Мусульмане Ахмади Судана из-за военного положения также претерпевают трудности. Молитесь и за них тоже. Везде и всюду свидетельствующие о своей вере претерпевают трудности от рук так называемых свидетелей веры.
Именно по этой причине противники из числа немусульман безо всякой жалости причиняют зло мусульманам. Много молитесь. Всевышний Аллах способен остановить руки правительства Израиля, США и других крупных держав. Вся власть находится в его руках. Однако для этого мусульманам необходимо привести свои действия в соответствии с повелениями Всевышнего Аллаха. Им необходимо показать примеры истинного братства. Они должны устранить различия между собой. Однако мы нигде не видим этого. Но только в этом случае обещание о помощи Всевышнего Аллаха исполнится. Без этого такого быть не может. Мусульманам придется стать истинными верующими. Пусть Всевышний Аллах дарует нам и всем мусульманам такую возможность. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر